Доброе время суток, мои уважаемые друзья, знакомые, близкие, родные, подписчики. Сегодня у нас 18 августа 2022 года. Хочу короткое видео показать вам про погоду. Село Ковыльное, Республика Крым. Смотрите, вот опять тучки набежали вроде. Дождик вроде должен быть, но опять помочит. И тучки разойдутся, потому что нужен дождь для растения. О, может быть, я дождь вызвал. Вроде пошел дождь. Вот. Будем надеяться, что сейчас пойдет дождь. А то вот так вот помочит, в смысле, нагонит тучи, громыхает все. Вроде ждем дождя, а уже какую неделю нет дождя. Вот видите как. Ну вот опять гремит, молнии, громы, но дождя нет. Это плохо, дождь нужен. Дождь нужен для всего живого. А так помочит чуть-чуть, как побрызгает, он гремит до сих пор. И все мимо проходит. Я решил, пока такая погода, потому что не жарко, не душно, ветерок, потому что посидеть на улице. Вчера Санек подогнал мне кизил и виноград. Вот, вместо лимона. Так как-то вот так. Обстановка спокойная, мирная. Поэтому пусть не думают, что в Крыму у нас тут боевые действия. О, молния. Только что было. Вот так вот. Живем тихонько. Виноград живем. Так что у меня все хорошо. Чего и вам желаю. Опять немножко заморосил дождик. Ну сейчас я виноград доем и покажу вам. Ну, слабый моросящий дождик. В этом году, так как дождя нет, и трава особо не растет, вся сухая. Деревьям тоже не хватает влаги. Наверное, слышите, гремит дом. Дождя так и нет. Такой маленький моросящий. Поэтому решил вам снять небольшое видео, показать, как живут в Крыму, в селе Ковыльном. Чтобы не было каких-то разговоров, что тут нет ни света, ни воды. Люди бегут. И все прочее.
типа скоро украинцы или Украина нацики займут, освободят Крым. Не дождутся. Ну, так сказать, на сей ноте я заканчиваю свой видео, репортаж, или как правильно сказать, общение с вами. Всем девчонкам сердечный, воздушный, дружеский поцелуй. Я вас всех люблю, ценю, уважаю. Мужикам жди краба. Всем огромный привет. Я всех помню, не забываю, и вы меня помните, не забывайте. Иногда смотрите, подписывайтесь, ставьте лайки. Пока-пока-пока. Вот так вот. Походу опять мимо пройдет основные тучи, основной дождь. Так, немножко вот моросит, но не сильно. Только что вот там опять. На той стороне была молния. Вон она. О, получилось. Может, что это будет там. Видите. Гром гремит. Молния, а дождя нет. Может, сейчас увидите молнию. Если она там будет. Но пока не залила мой телефон, давайте покажите что-нибудь интересное. Ну, вроде дождик начинается. Вроде морось. О, видели, да? Вот молния и гром. А дождик такой небольшой, моросящий. Вот еще молния была, только что видели. Может, еще будет. Сейчас еще раз. Если будет, и все. Хватит вам снимать. Думаю, что достаточно короткого видео. Увидев погоду. Села Ковыльная. Республика Крым. Раздольнинский район. Во, хорошая была молния. Ну, в принципе, еще тогда. Так что видите, что дождь такой не сильный, шумит тихонько. Вон, видите, крыша тоже чуть-чуть. Вся трава желтая, листья деревьев тоже желтые, потому что не хватает влаги. Такие вот дела. Видите, гремит гром, шумит, просвет, а дождя нет. Такой небольшой моросящий дождь. Надо хороший ливень такой, чтобы был. Все тогда на сегодня. Во, еще раз попала молния. Пока-пока. Не торопись говорить о том, что в жизни счастья нет. Не